Всем привет! Сегодня хочу рассказать о проблеме, с которой сталкиваются многие владельцы Citroёn C4. Это скрежет правого зеркала при складывании. Попытки смазать его снаружи, брызгая ВДшку за зеркальный элемент со всех сторон, также вот вместе соединения, к успеху не привели. Поэтому полез в интернет искать, как все-таки быстро и легко смазать зеркало, но информации не нашел. Есть ролики, как снять само зеркало, как зеркальный элемент вытащить. Но я решил попробовать проще, снять просто верхнюю крышку. Держится она на 3 защелках. Справа, посередине и слева. Но сами защелки находятся не сверху, не здесь, а в середине корпуса. Поэтому сверху их не подцепить. Единственный способ подлезть к защелке — это, сдвинув зеркальный элемент влево, в сторону водителя, в образовавшуюся щель посмотреть и найти, вот там вот одна защелочка мы все-таки можем увидеть. Вот она. Сдвинув отверткой ее влево, мы отцепляем правую часть верхней крышки. Сейчас я попробую вам показать, как это делается. Очень неудобно, конечно, держать камеру. Вот так вот. Мы ее просто влево отодвигаем. Вот так вот. И кожух сверху снимается. Сверху мы просто отводим крышку. Все. Крышку мы сняли. Вот выглядит все это таким образом. Первая защелка, центральная защелка и правая защелка, которую мы отгибали. Вот так вот все это выглядит внутри. У меня уже все смазано. Скрип я уже устранил. Просто не догадался сразу снять видео. То есть, как видим, вот в это место необходимо для начала попшикать ВДшкой. А затем, для того, чтобы туда вода не попадала, лучше забить здесь все специальной смазкой. У меня специальной смазки не было, поэтому я зафигачил солидолом. Конечно, для пластика это не очень полезно, но другого ничего у меня не было. Для того, чтобы поставить крышку обратно, нам необходимо просто ее вставить ровненько и защелкнуть. Надеюсь, вот с этой стороны попасть в пазик. Вот. И все, мы ее защелкнули. Единственное, что обязательно проверьте, чтобы та защелка, которую мы отгибали, чтобы она встала, защелкнулась. Так, вот, видите? Так, нет, не видно. Что-то не поймать мне фокус, друзья мои. Вот. Не хочет. Ну, вот. То есть ее немножечко отверточкой довести. Защелкнуть нормально. То есть вот таким вот образом. Все, зеркало у нас при этом перестало скрипеть. Слышно только звук моторчика. Вот и все. На все про все уходит 2 минуты. Ну, с камерой у меня получилось чуть подольше. Все, всем спасибо за внимание. На канал можно не подписываться, у меня там ничего интересного нету. Комментарии как хотите. Ну, а лайки ставьте. Все, буду рад, если кому-то это видео помогло, потому что сам долго мучился с этой проблемой. Пока.